Сегодня я вам расскажу, как можно приготовить пасту, которая отмывает любые поверхности на кухне. Предлагаю вашему вниманию натуральное средство, которое удаляет жир с поверхностей на кухне. Этой пастой можно отмыть все. Шкафы, пол, выключатели, краны, плиту, унитазы и многое другое. Речь идет о пасте на основе горчичного порошка. Это бюджетный вариант, и порошок можно купить в любом продуктовом магазине. Рецепт пасты. Берем 1 столовую ложку порошка, добавляем горчицы 100 мл воды и все хорошо смешиваем. Также еще добавляем 1 столовую ложку пищевой соды и все тщательно перемешиваем. И паста готова. Одна эта паста заменит как минимум многие магазинные средства, которые будут стоить гораздо дороже, а сделать ее очень легко. Вот если вам нужно помыть большое количество предметов, то стоит взять тазик, наполнить его теплой водой и взять в большом количестве горчицы и соды. Теперь проверим работоспособность пасты. Для начала почистим кран и раковину, после смываем всю водой. Результат радует. Раковина и кран прям заблестели. Теперь проверим на пластиковом подоконнике. Наносим немного пасты на губку и начинаем чистить. Очищается все довольно легко и просто. Подоконник прямо аж тоже посветлел. Ну да ладно, с небольшими загрязнениями она справляется хорошо. Посмотрим, как справится эта паста. Наносим обильно на ручки газовой плиты. Оставляем на 5 минут для взаимодействия. А после очищаем. Вот такой вот получился результат. Средство работает на 100%. Жир в труднодоступных местах растворяет, руки не сушит. Раз, два, и средство готово. Все быстро и экологично. Все поверхности паста делает чистыми и блестящими. Всем рекомендую. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!